Нарезаем сальце. Я уже в предвкушении. Сейчас будем жарить его на костре. С картошечкой. Вы уже почувствовали эти ароматы? Признавайтесь. Вкусняшку. Тарам-пум-пум-пум-пум. И сейчас на костерик это все. Колбасеньки берем. Началась жаришка. Вау. Чувствуете уже ароматы? Посмотрите, какая-то красотенечка. Ой, ароматы. Все поджаривается. Как в детстве, да? Сальце, картошечка на костре. Сосиски пришлось немножко упаковать. Молодая картошечка из сальца. Что может быть волшебнее?